Ну, такие практические проекты являются основой нашей полит... программы, нашей политической партии. Мы же в партии реальных действий, реальных вещей, которые касаются каждого гражданина, жизни каждого человека. Сегодня мы прошли живую природу и показали, что действительно Херсонская область, Херсонщина богата многим и многим потенциалом. Поэтому мы приняли участие, что мы делаем реальные дела оценка того как объединились люди в этом походе вот этот как раз и есть пример что украинский народ хочет объединения. их просто политические некоторые политические лидеры разъединяют. вот того что не должно быть сегодня показали пример мы несмотря, вы видите наша партия приняла участие в объединении объединяющая сила ведь же сила в чем сила объединения если мы объединимся тогда мы будем сильными Потенциал для привлечения инвестиций большой. Действительно, есть природный как бы, дар или природные возможности. Здесь не надо искусственно что-то строить, все что естественное. В том числе, допустим, организации авторали. Прекрасно подходит местность, рельеф его. Другое, мы увидели сегодня очень большое залежи песка. Это ископаемые. Это что такое экономика? Это эффективное использование тех ресурсов, которые природа располагает в первую очередь. Действительно, природа располагает ценными вещами. Здесь можно развивать не только там спортивный бизнес, туристический бизнес, но и очень большой промышленный потенциал. В первую очередь, производство строительных материалов, тех, стекольного производства. Есть огромный потенциал, безусловно.